Сказка «Лисичка и ёжик». Жила была лисица, красивая сестрица. Рыжий хвост, белая грудка, и друзей у нее не было. Однажды послала лиса гулять по лесу. День был солнечный, теплый. Зашла до паянки и легла отдыхать. Ну, появились тучи и появился сильный дождь. Лиса стала искать, где спрятаться от дождя. Увидела пушистое дерево, под которым живет ёжик. Ёжику стало жалко лису, и он пустил в гости. Ёжик напоил лисичку чаем с пирогами и угостил вкусным вареньем. Лиса высохла и пошла к себе домой. Она была ёжику очень благодарна. С того времени лиса и ёжик стали дружить. Стали ходить друг к другу в гости. Вот и сказки конец, а кто слушал, молодец.